После установки ванны необходимо выкладывать плитку здесь, и вот там еще надо будет. Там я ложил, вставал в ванну, вот так положил в ванну пленка, на месте еще на ванне. Положил вату, чтобы не ходить именно по самой этой. Потому что камушки, если попадут, вы подошвой можете протереть. А здесь, покуда надо уже вверх лезть, фанера, двенашка, к ней приклеен в 2 слоя подложка под ламинат. Это типа тонкий пеноплекс. Тут дополнительно скотч. И вот так вот. На самом деле вот еще стоит вторая, потому что как бы одна десятка меня выдерживает, но 2 надежнее. И вот так можно ходить и работать уже спокойно.